Гаси его! Давай, давай. Он сейчас под колеса бросится. Придурок это, блин. Ну чё, спитигончик? Иди сюда. Мы обогнали тебя. Выходи, давай, иди сюда. Сейчас нас съедят маньяки. Это я их съем. Да. Не страшно. Мне нет. Ну тогда ты пойдешь с ветками. Поздоровайся с людьми, Никита. Здорово, ребят. Короче, мы сейчас... Снимаешь, да? Да. Короче, сейчас будем разводить костер. Сейчас походили, насобирали дровишек и прочего хлама. Вот, и сейчас будем разжигать костер. А дальше вы все самое видите. Да, но сейчас сразу расскажем задумку. В общем, у нас тогда не получилось с розжигом взрыв. Поэтому мы решили попробовать керосин. Мы прочитали комментарий, там написано: попробуйте керосин. Поэтому мы сейчас разожгем костер и кинем туда литр керосина. Будем надеяться. Только не сильно, нам только нужно для пламени. Все, стой, уходи. Ну-ка, попробуй. Нам же нужно. Так. Какой же он вонючий, господи. Ну да, это керосин. Все, много не налей, потому что нам это все для взрыва. Я понял. Ча, если вот так. Ну да. Ну все нормально. Так, надо бутылку подальше убрать, чтобы не это. Раньше. Какой же он вонючий, господи. В общем, у нас 2 бутылки по пол-литра. Мы кидаем. Я одну кидаю, Никита одну кидает. Чувак, мне кажется, знаешь, что надо сделать? Че? Не кидать, а именно прям вот полеснуть. Потому что если кинем, она как бы она не будет взрыва, так и так. Ну это, блин, Почему? физически. Почему? Ну блин, ну попробуй сейчас ты кинешь, посмотрим, как же будет. Давай одну бутылку кинем, то гоним. Я могу кинуть ее открытую. Только ты не кидай прямо так, что все это развалилось нахрен. Ну что, давай попробуем прямо сейчас уже, да? Да, то есть не надо прям бросать прям сильно. Все это развалилось, и огонь потухнет. Отходить. Да ничего не будет такого. Во! Вот это да, видели, крышка была, давай. Погоди, да, ничего не будет. Да. Жгем керосин. Это новое видео на 2 Half. Костер разгорит, пока он с мамой своей поговорит. Ты хочешь сделать там дырку? Зачем? В общем, у нас опять ничего не получится. Нужно делать коктейль Молотова. У нас была такая идея. Там нужно... Мы прочитали... Ой, блядь! Вон я сейчас охренел чуть-чуть. Блядь! Блин, там керосин есть. В общем, если наберется 10 лайков... Ладно, это мало, да, для нашего канала. Ну да, для нашего канала, думаю, это слишком да мало. 10, чего? Ну давайте 20 лайков. 20 лайков, мы тогда сделаем коктейль Молотова. Ой, слушай, что-то мне голова закружилась с этого запаха керосина, на самом деле. Я готов. К чему? Всему. Давай прорекламируем пока канал Тани. Так, давай, короче, смотри. Да мы... Значит, помните, с нами снимала девочка, кто у нас давно на канале, помните, с нами снимала Таня? Так вот, Татьяна. у нее есть канал, и ссылочка будет в описании. Она нас кинула. Обязательно зайдите, посмотрите. Реально, кстати, нормально снимает. Вот, в общем, подписывайтесь, лайкайте. В общем, все в этом роде, вы сами все знаете. Ну и сами знаете, достать ссылку. Давай. Зачем ты так, Тань? Ты ушла от нас. И все, мы теперь с ним вдвоем снимаем. Не слушайте его. Все, пошли. Ладно, Таня нормальная девчонка. Она нам заплатила 100 000 рублей за рекламу. Так идет вторая бутылка. Сейчас моя версия, смотри. Версия Никиты. Пизды побриты. Смотри.
по-моему, опалил, чувак, смотри. Ты меня смотри, мне нормально с бровями? Мне, по-моему, тут что-то опалило прям. Мне прям лицо зажгло. Ты нормально был? Йоу. Если что, у нас есть с собой вода. Короче, мне кажется, все-таки мы будем снимать. Только, мне кажется, сейчас придумаем конструкцию. Поставим туда бутылки, только побольше. И откроем. И все это будет. Чтоб они выливали. И будет пламя. Там, кстати, предлагали за 600 рублей есть это 5-литровый бутылка керосина. Ну, круто. Это очень короткое видео. Нам, наверное, уже придется прощаться, потому что все. Это был Все, вы все увидели. эпик взрыв, короче. Просто вообще. Да. Ну, остается только душевненько посидеть у костра на самом деле. Да, и все. Ладно. Что мы делаем сейчас? Подписываемся на канал, ставим лайки. Подписываемся на канал Татьяны. Ставим лайки на видео Татьяны. Потом ждем новых видео через неделю. Мы там хотим снять. Но если вам сейчас понравится, поддержите нас. Напишите в комментариях, снимать или нет. Мы хотим снять видео про дружбу, потому что у нас с Никитой будет 3 года, как мы дружим. И мы хотим все рассказать, как мне с этим идиотом 3 года дружить. Вот. Ладно, все, давайте прощаемся. С вами был ТНТ Health. Пока. Итак, видите, мы добропорядочные граждане. И костер мы затушим. Чтобы вы видели все. Вот как она искрит, нихера себе. Вот и все. Слушай, чувак, а что если попробовать, короче, на машину? Да! А! Давай. Да все, давай, блядь. Понял, да? Да, давай. Что, можно, да? Давай, залазим, давай. Ты погни крышу. Все, ложись. Придурочный, блядь. Надо ее еще раз мыть. Давай. Да кто мне звонит? Некит, мы сейчас вот сюда поедем. Алло. Не, ну он такой деловой вообще. Давай, все, давай. Лежит, разговаривает. Давай, езжай, пожалуйста. Машина Едем. Быстрее! Ну можно ускоряться, не ссы. Вот. Нет, ног не видно. Да, еще быстрее. Там сейчас ямы будут. Ой, тогда не... А! Вот мы едем. Все снято одним кадром. А! Ладно, все, Ники, давай, говори пока. Не-не-не, стой, сейчас она разгонится еще там. Придурок, мы сейчас по таким едем, по такой жопе, он на крыше сидит. Там еще наверху дерево. Во, вот тут сейчас ровная дорога. Вот сюда. Макс, снимай, Макс. Слушай, а это классно. Да ладно себе, я так 100 раз делал. Это мы вам так видео разбавили, потому что оно было слишком короткое. Не погни багажник. Черепашка ниндзя. From the city, she was from the outside, I was from the north. She was from the south side, I looked in the mirror. I said, man, I'm alright. Little did I know I'd be crying all night.